В США разбился угнанный пассажирский самолет. Через несколько минут после взлета к угнанному лайнеру подлетели два военных самолета F-15 и отвели его от населенных пунктов. В аэропорту американского Сиэтла потерпел катастрофу пустой пассажирский самолет Bombardier Dash 8Q400. Вечером пятницы, 10 августа, лайнер поднялся в воздух без разрешения диспетчеров и вскоре рухнул на землю, сообщает авиационное ведомство США. Через несколько минут после взлета к угнанному лайнеру подлетели два военных самолета F-15 и отвели его от населенных пунктов. При этом крушение самолета произошло по независимым от военных пилотов причинам, уточнил шериф округа Пирс Пол Пастер. Личность угонщика уже установлена. Им был 29-летний житель округа Пирс. Авиакомпания Alaska Airlines подтвердила в Твиттер сообщение СМИ, что речь идет о самолете Q400, принадлежащем ее дочерней компании Horizon Air. Лайнер разбился около 20 часов местного времени близ острова Китрон в округе Пирс штата Вашингтон. Мы полагаем, что на борту не было пассажиров и экипажа кроме человека, управлявшего самолетом, говорится далее в заявлении. В свою очередь руководство аэропорта Сиэтл-Такома сообщило, что самолет угнал сотрудник одной из авиакомпаний. В самолете не было пассажиров. Работа аэропорта, прерванная на некоторое время в связи с инцидентом, возобновлена. Правоохранительные органы не связывают инцидент с терроризмом. На прошлой неделе в американском городе Санта-Ана на юге Калифорнии легкомоторный самолет упал на автомобильную стоянку. В результате аварии погибли 5 человек. А в швейцарских Альпах произошла авиакатастрофа Junkers Ju-52 времен Второй мировой войны. На самолете были 17 пассажиров, 2 пилота и 1 член экипажа, все они погибли. Новости от Корреспондент.нет в Telegram. Подписывайтесь на наш канал и https://correspondent.net. По материалам сайта Newsgro.com.